Абсолютно случайно. Всем привет. Нашел место такое. Уже, в принципе, хотел тут и расположиться. Тут и навес есть, если дождь пойдет. А у нас дожди уже месяц идут. Я даже сегодня не думал, поеду, не поеду. Ну, так чуть подсохло, ночью шло, решил все-таки поехать. Отремонтировал свой скутер наконец-таки. Ну, как отремонтировал? Поменял, в общем, аккумулятор. Купил новый аккумулятор, поставил. Теперь можно кататься. Ну, наверное, ребят, я, короче, на этом месте не буду останавливаться. Здесь что-то пилят, косят, шум какой-то. Я думаю, вы слышите. Тут рядом, вон, какая-то шарашкина контора. И, в общем, что-то там оттуда много шума. Я, наверное, сейчас выдвинусь глубже в лес, где потише. Что-то мне этот шум напрягает немножко. Уехал еще сколько смог в лес. Прикол в том, что не везде проедешь. Ну, по бездорожью на скутере вообще проблематично довольно-таки ехать. А дороги, сейчас я вам покажу, какие там колеи. Тут или, я не знаю, лес ездят, пилят, или хрен его знает. Ну, такая жесткая прям колея, там вообще без вариантов. Она еще и это, после дождя, там на скутере и останешься в этой колее. Ну, вот такая вот фигня. Смотрите. Жесть, конечно. Куда тут ехать на скутере? Тут на Ниве, да может не везде проедешь. На тракторах каких-то ездят или фиг его знает. Ну а тут такая типа просека. Там, кстати, я видел, уже заяц впереди побежал. Там вот я оставил скутер. Ну, решил здесь, в общем, и остановиться. Вообще, я, конечно, выехал просто прокатиться. Ну и мне хочется очень рыбу в фольге, в углях приготовить. У меня есть в рюкзаке минтай. Целый минтай. Небольшой, но мне на одного вполне достаточно. Только вот я не знаю, как я сейчас костерок буду после дождя разводить. Сейчас будем что-то изобретать. Нужно сухие ветки, которые не на земле, а на этом. Ну, как бы на самих деревьях сухие ветки. Вот такие. Они должны гореть. Ну и взял маленькую лопату, такую типа саперную. Ямку выкопаю. Сейчас все-таки более или менее место в лесу пригляжу. Ну то я прям в какой-то просеке стою, чтобы туда как бы скутер закатить. Прикольней было. Как видите, лес уже прям конкретно зазеленел. О, вот тут, кстати, я, кажется, и нашел место. Вот тут можно на скутере проехать туда вот. Ну, чуть-чуть как бы в лесок с этой просеки. Кажется, я муху проглотил. Ну и там где-нибудь скутер. Блин, машкара какой-то. И там где-нибудь скутер поставить и там костерок делать.
Так, ребята, первая попытка не удалась с костром. Надо что-то придумывать. Не без труда, но вроде бы разжег костер. Все сырое, все месяц дождей. Очень плохо разгорается. Ну, вроде процесс пошел, меня это радует. Что, разгорелось нормально. Сейчас будем рыбу укладывать. Будет у нас еда, как всегда, в фольге. Рыба. У меня минтай, морская рыба. Я вот лук забыл взять. Немножко печально. Купил вот такой вот нож в магазине Лента. Туристические уж слишком дорогие, а этот тоже как бы с чехлом такой, с кожухом. И 100 рублей. Мне, в принципе, понравился. И я его прикупил. Ну, на сколько? На 2 куска, наверное, разрежу я ее. Вот так вот. Есть у меня чеснок в сумке. Вот такой, правда, уже подсохший немного. Но я его тоже добавлю. И укладываем сюда рыбку. Ну и, конечно же, нужно немножко все это дело подсолить. Надеюсь, не перестарался. Заворачиваем. И сейчас немножко угли разгорну. Туда вниз как бы положу. И сверху еще буду костер жечь. Вот так вот кладем рыбку. А сверху пусть также продолжает гореть костер. Сейчас еще дровишек подкинем. И все у нас должно получиться good. Божья коровка тут. Оп-оп, побежала. Вот я не знаю, сколько рыбе готовится. Мясо-то я, когда так готовлю в углях в фольге, уже интуитивно примерно знаю, сколько готовится. А вот рыба не знаю. Лишь бы получилось. Не сжечь ее, ну и чтоб не сырая была. Но в ямке вообще удобно довольно костер делать. И потом просто засыпал и все. В общем, решил я проверить, как там дела с рыбой. Все-таки рыба быстрее готовится. Если сырая, то назад положим. Опа! Шипит что-то там. Что-то она тут прилипла. Ох, блин, горячая какая. Знаете, еще не совсем готовая, но уже совсем чуть-чуть ее помариновать в углях, так скажем. И все, почти.
Но еще чуть-чуть нужно, чтобы наверняка, так скажем. Даже уже палок, наверное, больше не буду добавлять. И так достаточно здесь углей. Просто чуть-чуть погуляю, пусть полежит еще. Клево в лесу, птички поют. Тепло. Вообще бомба просто. Мне нравится. Сейчас еще рыбка приготовится и вообще будет просто зашибенно. Мы все никак с ночевкой с товарищем в лес не вырвемся. То дождь, блин. Ну, в основном дождь, в принципе, нам и мешает это сделать. И опять всю неделю дожди. Только прогноз погоды на Гисметео смотрел. Только вот аж к следующим выходным вроде начнет нормально распогаживаться. Палатка есть. Коврики туристические есть. Все есть. Погода только никак не дает это сделать. Клевые такие полянки цветов. Мне прям вообще нравится. Тащусь. Классно. Красиво. Самое главное, комара пока что нет. Ну, мушки зато уже какие-то есть, достают. Одну я уже проглотил, блин. Подкрепился немножечко, пока рыба готовится. А то хавать хотел какой-то мухой или, я не знаю, мушкой. Вчера прикол был. Выхожу с квартиры. В подъезд змея лежит. Прям вот под ногами практически змея лежит. И кошки рядом сидят. Я чуть не офигел. Я сначала подумал, что это ужак, но нет, присмотрелся, это именно змея, гадюка, серая гадюка. Ушек желтых нету, расцветка вот серая, ужаки более темные такие. Чистейшая гадюка, но небольшая, я вам видеоролик, фрагмент вставлю, посмотрите, я успел заснять. Пошел. Нахрен ты ее притащил сюда, змею-то? Где ты ее вообще нашел? Вот что с ней делать, с этой змеей? Ну, это, короче, было нечто. Представляете, кошаки поймали гадюку и притащили в подъезд. А если бы они ее домой принесли, в квартиру? Это не мои, кстати, соседские. Но это было просто нечто. Загадка. Как тут вообще колесо могло оказаться? Да еще и закопанное. Кто-то так сильно газовал, гальмовал, что без колеса уехал. Непонятно. Аккумулятор у меня тут стоял гелевый. Я, короче, купил такой свинцово-кислотный, скажем так. Что удобно, он был сухой, и в комплекте уже электролит был в таких банках. Их прям втыкаешь сюда, он вытекает. И пошел срок эксплуатации. С момента, когда я залил электролит. Гелевый, он сколько там в магазине стоит, и, можно сказать, тоже процесс эксплуатации идет. Поэтому такой, в принципе, наверное, нормально. В общем, 950 рублей он стоит. Ну, я так и думал, так и рассчитывал, в районе 1000 рублей. Ну, без скутера летом мне, конечно, было бы печально. Был у меня мотоцикл, жаль, конечно, у меня его уже нету. Ну, когда-нибудь, я надеюсь, все-таки куплю я себе опять мотоцикл. Только уже что-нибудь посерьезней. Что-нибудь японское, конечно. Китайские мотоциклы все-таки... Ну, они ездят, да, кататься можно. Но это такая фигня. Если он поломался, то он все, конкретно поломался. Японские все-таки как-то, ну, понадежнее. Вот скутер у меня Honda Dio японский. Сколько я на нем ездил, ну, практически я ничего не делал. Иногда ну, аккумулятор, да, поменял. Иногда карбюратор выделывается, ну, редко, ну, бывает. Ну, и колечко еще, кольца на поршнях поменять, на одном поршне. А то что, мне кажется, слишком много бенза жрет, это явно с колечками проблема. Прошло еще несколько времени, минут 10. Мне кажется, нужно проверить опять нашу рыбу. Ох, как же горячо! Блин.
Потому что если она пригорит, будет не гуд. Да, друзья, наша рыба готова. Она уже подпригорела немного, видите, прилипла. Ну, я допустил несколько ошибок. Во-первых, масла не добавил подсолнечного сюда. Во-вторых, ни лука, ничего нет. Только вот чеснок, что у меня в рюкзаке валялся, и все. Ну, придется как-то кусочками все это отковыривать и кушать. Да, друзья, рыба абсолютно готова. Конечно, допустил я пару ошибок. Повторюсь, забыл масло чуть-чуть постного добавить, подсолнечного лука. Ну, и можно было еще базилика, он к рыбе. Вообще зашибенно. Ну, а так в целом все очень даже прикольно и вкусно. Прям с удовольствием кушаю. На этом все. Подписывайтесь, друзья, на канал My Travel. Ставьте пальцы вверх, пишите комментарии. Всем удачи, всем пока. Увидимся в следующем видео. Но это местечко, конечно, зачетное. Тут от дождя можно спрятаться, если что. Вообще ништяк. Случайно нашел, но видно, люди постарались, сделали. Молодцы. Уважуха и респект.